ты иногда мне что-то не давал. Хотя простил тебя настырно, слезно, взамен что-то другое посылал, тем ограждая от проблем серьезных. Я это часто позже понимал, когда смотрел назад на путь, что пройден. Я счастлив был, когда ты показал, что путь по твоей воле превосходен. Но иногда ты что-то допускал. Порой друзья меня не понимали. Я за поддержкой шел, совет искал. Они ж со мной общение отвергали. Я плакал, не найдя поддержки их. Ведь я им часто был хорошим другом. На их путях, извилистых, крутых, я плакал с ними, когда выла вьюга. Ты допускал, что понял я лишь ты. Один и единственный помочь мне сможешь. Ты зришь на нашу землю с высоты, и только ты в моей беде поможешь. Вот почему ты это допускал. Чтоб я не к другу шел, ища поддержки, но чтобы сразу лишь к тебе бежал. И ты ответ давал мне без задержки. Ты иногда мне в жизни допускал предательства, измены и страдания, когда меня мой близкий предавал, тем самым мое сердце сильно раня. Ты допускал, чтоб я мог понять, как сильно раню сердце твое, отче, когда тебя я предаю опять, не исполняя то, что ждешь и хочешь. Ты допускал, когда в слезах я был, не видя всем проблемам разрешения, брал телефон и другу я звонил, надеялся найти в нем утешение. Ты допускал, чтоб трубку он не брал, когда звонил в своем я отчаянии, чтоб понял я, как сильно ты страдал, какие причинял тебе страдания. Ты звал меня, общение со мною ждал, я ж был всецело увлечен делами. Порою не молился, не читал, ты звал и ждал общения годами. Но иногда ты все ж мне позволял добиться своих целей, предпочтений. Я, достигая цели, ощущал разбитость и в душе опустошение. И лишь тогда я, Боже, понимал, ты лучше знаешь, что мне будет счастьем, чтоб я тебе всецело доверял и в ясный день, и в день, когда не Настя. О, Боже вечный, как ты благ ко мне! Хочу всегда твой нежный голос слышать, склоняясь над твоим словом в тишине, и сделал в сердце звуки мира тише, чтоб напитаться истиной твоей. Ты мое счастье, и ты мое спасение. И на путях, где множество скорбей, ты, Бог мой, мне дающий утешение. Аминь.